У Сурона Ультра есть проблемы. У них с завода идет шпонка из очень мягкого материала, из-за этого она очень быстро приходит в негодность, потому что там появляется лунка, выработка, и начинается такой неприятный звук, как будто подшипники там везде рассыпались. Но в основном проблема получается именно в шпонке. Мы ее переделаем, после этого она может бегать очень долго и больше не сломается. Если вы запустите этот момент и не приедете к нам вовремя на ремонт, то шпонка разобьет весь ваш вал, и потом придется все это дело наваривать там, варить, и куча работы будет. Поэтому следите за стуком из двигателя, иначе будет дорого